Мы вот сегодня накупались. Все чистые, намытые, дома прохладно. Он отъедает ноги вот постоянно вот таким вот макаром ей. Мига, как обычно, спокоен. Это сумасшедшая парочка. Притом он лежал, она подошла, лапа его по голове, бум. И все. И сейчас вот он ей просто берет и кидает ноги задние. Видите, он перекидывает ее тут у нее. Как может ее, закидывает. Благо, что она худая. Была бы она такая, как Мигель, она бы уже, не знаю, удар не поднял бы ее. Захват. Слева, справа. Она сейчас будет садиться на задницу, прятать задние лапы. Спрятались. Мига ждет. Мига ждет. Мик, расскажи, как тебя купали. Иди, мой зайчик, расскажи, как тебя купали. Малыш мой. Мигош, настроения нет? Каминчик, тепленько. На отопление. Дети, сюда идите оба. Бронь, ты зачем Кубу обижаешь? Ты что думаешь, ты помыли тебя, тебе все можно? Куб, ты бы тоже бы немножко бы обороты сбавила. На папу все раз, на маму. Ой, Федина девка. Так, это мамино полотенце было. Тебя она вытирали, ты уже вся высохла. Под камином полежали, короче, все погрелись. Один Мига. Мига, как всегда. Спокоен, как танк. Куб, ты что разошлась? Мамин тапок-то оставь. Ох, и дети у нас, так и дети. Один спокойствие невозмутимое, а двое просто товарищи угорелые. Ой, Куба-Куба. Вырастили на свою голову.